Исайя, 7 глава, с 1 по 9 стихи. Мои родственники, моя мама, у меня нет отца сейчас, но у меня мама есть, и брат родной, и сестра родная в Африке. И мои все родственники моей принцессы, передаю всем вам теплую любовь и признательность. А служители Нигерии, некоторые сказали, что, Боже мой, мы не хотим тебя опускать обратно. Я сказал, не дай Бог, они молятся там, чтобы я приехал. А то мировая война. Слава Господу за благодать, за помазание, который не имеет языка, который не знает границу, который не имеет разницы. Покарает всем под своей могущественной действия силы Духа Святого. Хорошо. Сегодня, если вы послушаете слово внимательно и примете его, я уверен, вы, конечно, знаете, что это потому, что я уверен в Боге. Я уверен, что кто послушает это слово, эту проповедь сердцем и примет его сердцем, тот увидит явное, конкретное изменение в его жизни и обстоятельствах. В конце этой недели. Аминь. Я проповедую сегодня на теме «Уверуй, чтобы утвердиться». Уверуй, чтобы утвердиться. Понятно, нет? Уверуй, чтобы утвердиться. Исайя 7, с 1 по 9 стихи. Исайя 7, с 1 по 9 стихи. Читаю. «И было вас дни Ахаза, сына Иофамова, сына Ози, царя Иудейского, Ресин, царь сирийский, и Факей, сын Рамалии, царь израильский, пошли против Иерусалима, чтобы завоевать его, но не могли завоевать. И было возвещено дому Давидову, и сказано, сирияне расположили в земле Ефремовой, и всколебалось сердце его, и сердце народа его, как колеблются от ветра деревья в лесу. И сказал Господь Исаии, вейдите, и сын твой Шиарьясуф навстречу Ахазу, концу водопровода Верхнего пруда, на дорогу к полю величному. И скажи ему, наблюдай и будь спокоен, не страшись, и да не унывает сердце твое от двух концов этих дымящихся головней, от разгоревшейся гнева Ресина, и сириян, и сына Ремалиина. Сириян Ефрем и сын Ремалиин умышляют против тебя, зло говоря, пойдем на Иудею и возмутим ее, и обладаем ею, и поставим в ней царя Амесена Тавейлова. Уберите это, что там мне мешает тут. Но Господь Бог так говорит, это не состоится и не сбудется. Ибо глава Сирии Дамаск, и глава Дамаска Ресин, и через 65 лет Ефрем перестанет быть народом, и глава Ефрема Самария, и глава Самарии сын Ремалии. Если вы не верите, то потому что вы не удостоверены. Как по-украински, это последняя фраза. Если вы не верите, как в украинской Библии переводится.
Как там фраза написана? В украинской Библии у кого есть? Во. Якщо? Да, давайте сюда. Вот это правильный, у тебя есть? А чего он возле меня, он ничего не говорит, и что? Скромность или что ли? Плохой перевод здесь на русском. На українському намного лучше. Де он? Якщо ви не повірите, то не встоїте. Видите? Якщо ви не поверите, не стоите, это обозначает, если вы не поверите, вы не утвердитесь. Так что измените это в вашем русском языке на то, что если вы не поверите, если вы не верите или не поверите, вы не утвердитесь. На английском и в оригинале так и написано. Если вы не поверите, не утвердитесь. Поэтому мне нравится украинскую Библию. Так что если вы пока не используете украинскую Библию, жал. Начните. Более точные некоторые есть переводы. Аминь. Now, я проповедую на теме «Уверуй, чтобы утвердиться». В этой истории, которую мы только что читали, мы видим большая неприятность. Не слишком громко в зале, нет? Нормально. Не слишком громко. В этой истории, которую мы читали, мы видим большая проблема и неприятность, которая наступила на Иудею и на его царя. Как его зовут? Как царя зовут? Ахаз. Неприятность большая. Большие проблемы нашли на них. Сначала одна страна выступила против них, Сирия. Первый стих говорит нам, последняя фраза там, пошли против Иерусалима, чтобы завоевать его, но не могли завоевать. Первая проблема пришла, и они не могли завоевать Иерусалим. Царь не боялся в это время. Царь Ахаз был спокоен в это время. Иерусалим был спокоен, потому что они имели силы. Но то, что принесло ужас и страх их душе и дух, это было то, что мы увидим дальше. Второй стих. И было возвещено дому Давидову и сказано, то есть царю и Иудею было сказано, сирияне расположили в земле Ефремовой. Исколебалось сердце его, и сердце народа его, как колеблются от ветра деревья в лесу. То есть такой страх. Получается, уже 3 народа, 3 страны выступали против них. То есть со всех сторон, когда они шли на северный фронт, они побеждали. Но тут им сообщили, что на западный фронт и на южный фронт уже другие атаки начали на них. И поэтому их сердце царя и сердце всего народа сколебалось. И говорили, что начало двигаться и колебаться, как будто это от сильного ветра. Братья и сестры, очень часто мы сами оказываемся в такой ситуации. Есть проблемы, которые мы можем терпеть. Есть проблемы, которые мы как-то находим выход. Как-то, сдерживаем, или решаем, или останавливаем. Проблемы, которые нас не так беспокоят, потому что мы еще находим какое-то успокоение, или мы находим какое-то решение, или нам не так страшно от таких проблем. Но в жизни всякое бывает. От проблемы маленькой, которую мы можем вместить, часто наступал со всех сторон. И часто без объявления войны. Неожиданно, значит. Неожиданно с других сторон. Там, где мы думаем, что, нет проблем, все будет хорошо.
Поднимается еще одна проблема. С другой стороны, еще одна неприятность. И мы думаем, о Боже, я не устаю. Я не устаю. Мало, что Бог еще меня не исцелил от болезни. Я терплю. Что может быть он исцелит. И тут дочка заболела. И сын заболел. Что мне делать? Муж тоже заболел. Все мы в больнице. Никто не может работать. Мало ли, что я не работаю. Муж потерял работу. Детей уволили. Неприятность со всех сторон. Мало ли, что я вдова. Еще как-то можно было выжить. И тут человек, родственник, который помогал, знакомые, которые помогали, посадили или умерли. Остался судьбой один на один. О Господи! Или пришел на работу, после того, как ты обнаружишь, что в доме не так хорошо. И приходишь на работу, говоря, что ты попал под сокращение. Мало ли, что я еще не заплатил за квартплаты. Еще под сокращение. Господи! Сколько у меня уже долгов? Что теперь мне делать? Страх часто, подобные моменты в жизни, очень часто наши души и наши духовные иммунные системы сдаются. Они нервы сдаются у нашей духовной иммунной системе. То есть, когда нервы сдаются, это значит, страх приходит. Мы уже не можем знать, что делать. Все. Мы начинаем разочароваться, бояться, испугаться от судьбы. Что же будет? Все, я попался, пропадаю. Что будет с нами? Ребенок в школе, старший сын в институте. Надо кормить, надо за учебу платить. По сокращению. Я еще не заплатил за полгода квартплаты. Куда я двигаюсь? И такое впечатление, что эти все проблемы как монстры. Монстры, которые хотят заглушать нас. И порой мы сами уже начинаем верить в этом монстре. Что все, нас просто уничтожит, не выживем, все, инфаркт. Они сначала намерены. Их цель врага взять Иерусалим. Иерусалим это не только сердце Иуды или Израиля. Иерусалим есть сердце или ядро мира. Всякая проблема, всякая неприятность, они сначала пришли. Первый стих, вы заметили, чтобы взять, последняя фраза, чтобы взять Иерусалим. Но они не могли. Поймите, братья и сестры, что всякая проблема, которую дьявол направляет против меня и тебя, против вас, чтобы взять Иерусалим, твое сердце. Когда твое сердце направлено на Господа, когда твое сердце посвящено, дьявол, он не находит себе места. Дьявол не находит себе места. Поэтому все цели его на атак и проблем, и атак Израиля, которые он направляет на тебя, чтобы взять сердце. Чтобы твое сердце было обеспокоено. Чтобы твое сердце поколебалось. И это то, что случилось с ними. Их сердце поколебалось. А кто знает, что когда твое сердце уже, или вера, уже поколебалось, или уже колебается, ты уже ничего не можешь получить или делать в духовном мире. Все, ты уже стал инвалид, короче. В духовном мире. Ты уже не бессильный, ты уже стал жертвой, короче. Жертва, когда поколебалось сердце. И написано, поколебалось сердце. Они хотели взять сердце страны и поколебало их сердце. Все проблемы, вроде бы дьявол хочет
Atakuwa твою семью, твою работу, или, но все идет к тому, чтобы поколебалось твое сердце. Чтобы взять твою веру. Чтобы поколебать твое устройство. Чтобы разрушить твое упование. Давайте скажем ему, дьявол не пройдет у тебя это. Не пройдет. Мое сердце утверждено на Сионе. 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 Написано, что Господь окружит уповающих за него, как Он окружает Иерусалим, как там написано. А? Не. Господь, как гора вокруг Иерусалима, Господь окружает возлюбленных своих. Так? Вот. Бог окружает твое сердце. Господь окружает Иерусалим, как стена вокруг Иерусалима. У Господа есть стена вокруг Иерусалима. Таким же образом, Божья стена вокруг моего сердца. Мое сердце утверждено на Сионе. И имейте это в виду, что всякая проблема, всякая неприятность, чтобы поколебать твое сердце. Чтобы взять центр, ядро, чтобы взять Иерусалим. И получилось. Потому что первая проблема написана, и не смогли. Еще устоял Иерусалим. Но второй стих, и было посвящено дополнительные проблемы. Сирияне расположили в земле Ефремовой. И сколебалось сердце. Видите? Сколебалось сердце его, то есть царя, и сердце всего народа. Дьявол направляет свой Израиль против нашего сердца. Поэтому Притчи сказал, больше всего хранимого, больше всего хранимого. Очень часто мы больше всего храним что-то другое. Очень часто больше всего мы храним деньги. Очень часто мы больше всего храним репутацию. Очень часто мы больше всего храним, что люди скажут о нас. О, Махасакашара. Бог говорит, больше всего. Даже во время атаки, когда неприятности, когда дьявол идет на тебя со всех сторон, больше всего. Забудь об остальных вещах. Отвергай остальных вещей, но твое сердце не сдавай врагу. Не сдавай твое сердце. Больше всего хранимо. Даже если ты уже потерял твой дом, ты потерял твою семью, ты потерял твои деньги, ты потерял твои связи, ты потерял твое положение, ты потерял, я не знаю, твоего ребенка, не дай Бог, ты потерял своего мужа, любимого. Это еще полбеды. Больше всего хранимого. Беда настоящая придет, если ты потеряешь сердце. И сколебалось сердце. Страх таким образом берет нас часто. Я не знаю, через какой атаки ты сейчас переходишь. Но, братья и сестры, я здесь сегодня, чтобы сказать нам, что уверуй то, что мы говорим, и скажи Господу, Господь, я верю Тебе, уверуй Господу и утвердися. Ты утвердися в твоей победе. Ты утвердися в твоем освобождении. Ты утвердися в твоем исцелении. Ты утвердися в твоем спасении. Только уверуй в Господа. Есть избавление через веру. Вот, посмотрите дальше. Написано, и сказал Господь Исаии, выйди ты и сын твой навстречу Ахазу, концу водопровода и так далее, и скажи ему, наблюдай и будь спокоен, не страшись, да не унывает сердце твое. Именно сердце. Бог обращает внимание на сердце. Братья и сестры, слушайте меня сюда. Если дьяволу
Если дьявол хочет уничтожить кого-то, атаковать кого-то, он начинает тем, чтобы послать страх в наше сердце. Это был Иерусалим, город Всевышнего Бога. Кто из вас знает, как вы думаете, Бог обеспокоится об Иерусалиме или нет? Это проблема, которую Ахаз имел, и народ израильский имели. Это только их проблема, или это тоже Божья проблема? Ответьте мне. Бог любил Иерусалим, но эти люди уже это забили. Они видели теперь только все неприятности со всех сторон. Братья и сестры, не важно, через какие неприятности вы проходите сейчас. Не важно, что с какой стороны нападает на вас и старается уничтожить и поколебить ваше сердце. Слушайте, это не изменяет сердце, воля и отношение Бога к вам. Он вы все равно все еще драгоценны в его руках. Вы все равно все еще любимы у него. Никакой ситуации, через которую вы проходите сейчас, не меняет Божье отношение к вам. Вы любимы у него. Вы его возлюблены. И знаете это. Потому что написано, если Бог за нас, то может быть против нас. Бог все равно на твоей стороне. Пускай болеет кто-то, пускай потеряет работу, пускай сокращение. При этом всем, я-то знаю, что он со мной. Он за меня. Он на моей стороне. И он все еще скажет свое слово. Если Бог за мною, то может быть против меня. Это на время мы думаем, что все против меня. Послушайте, действительно. Где был Бог, когда первый враг, первая война поднялась? Бог ничего не сказал. Бог не предотвратил это. Второй народ восстал. Бог этого не остановил. Третий народ восстал против Божьего народа. Бог не остановил это. Где же Бог? Может быть, он не заинтересован. Может быть, он уже забыл опционы. Может быть, он уже не помнит об Иерусалиме. Где Бог, когда у тебя первая неприятность пришла? Где Бог, когда ты уже молишься, год, 2 года, ничего не происходит? Где Бог, когда ты слушаешь все проповеди, ты даешь все десятины, ты делаешь все то, что нужно делать, и нет никакого результата? Может быть, он уже забыл обо мне. Может быть, он уже меня вышокнул с его книги. Может быть, я уже потерялся. Как гора окружает Иерусалим, так Господь окружает своего народа. Он говорит, несмотря на то, что ты проходишь вечной любовью, возлюбил тебя. Поэтому какое Божье отношение? Как не знать, когда все плохо и становится хуже и хуже? Бог поэтому нашел своего пророка Исаии и сказал, иди скажи им, чтобы они не так переживали, чтобы они не так боялись, они думали, что уже все. Иди скажи им мое сердце теперь. Иди скажи ему и Израилю мое отношение. И Бог поднял пророка Исаия, сказал им, где этот царь находится, перепуганный, спрятаться. Вы иди, найди его. И скажи ему, что я думаю в этой ситуации. Слушайте, все смотрите на меня. Бог позволил вам прийти в эту церковь сегодня, чтобы вы могли слышать, что Он думает о вашей ситуации. Он дал мне это слово. И он знал, кто будет здесь сегодня. Он говорит, я приведу, кому нужно. Я приведу, кто должен слышать. И ты скажи ему, что я думаю о его ситуации. Через чего ты сейчас проходишь, у Бога есть свое мнение. Не важно, что дьявол заявляет, у Бога свое мнение. Не важно, что проблема заявляет, у Бога свое мнение. Не важно, сколько их и сколько количества неприятностей уже обрушились на тебя. Бог привел тебя сюда, чтобы ты услышал, что Он думает, какая его позиция об этой ситуации.
Може би те планировал сюда идти, но ты не знал, что Бог хотел сказать. Може би ты не планировал сюда идти, но Он тебя привел. Потому что у него есть ответ. У него всегда есть отношения. Через бешево мы не проходили, Он думает. Он имеет позицию, и он знает, что он сделает в конце. Он знает, как это закончится. Он знает концовку дела. Поэтому он понял Исаия, пророка. Иди, найди их. Скажи им, что я не забил. Скажи им, что я не изменился. Скажи им, что мое отношение такое же, как вчера. Скажи им, что вечная любовь я возлюбил. Скажи им, что я в контроле. Скажи им, что я еще скажу мое слово. Скажи им, что победа все еще придет. И какое слово Бог положил в уста пророка? Посмотрите, он говорит, иди скажи им. Наблюдай, смотри. 4 стих, скажи ему, смотри, и будь спокоен, наблюдай и будь спокоен. Будь зрителем твоей проблемы. Твоей проблемы, выведи себя из числа участников этой проблемы. В этой неприятности и стал зрителем. Уволяюсь с работы, что дальше? Потому что я знаю, что в конце Господь все это развернет. Заболел это, что дальше ты сделаешь, дьявол? Потому что в конце Господь это все развернет. Вы исключаете себя из числа участника. Там ты наблюдатели. Потому что вы просто этим пренебрегаете сатану, уничтожаете его, и все равно Бог же скажет. Все равно Бог сейчас что-то сделает. А то, что Бог сделает, посмотрите. Он говорит, наблюдай, и будь спокоен. Братья и сестры, слушайте меня. В любое время, когда вы начинаете соблюдать спокойствие, вы начинаете побеждать в этой проблеме. Как только что ты начинаешь соблюдать твое спокойствие, твоя победа начинает приходить. Поэтому Бог именно это им говорит. Я в курсе, но ты есть моя проблема. Я в курсе, но ты можешь успокоиться, а? Вы знаете, есть некоторые проблемы, некоторые люди, которые проходят через какие-то неприятности, что как бы вам не хотелось помочь этим людям, вы не сможете им помочь, пока они не успокоятся. Ну, вы в курсе, что я говорю? То есть, как бы вы не были полны желания кому-то помочь, если этот человек не успокоится, есть некоторые истерики, которые, пока он не успокоится, ты не сможешь ему помочь, как бы ты не был силен. Вот же сами Бог говорит. Я в курсе, если увижу, а ты, пожалуйста, делай мне помощь, а ты успокойся, перестань переживать. Я что, умер? Слепой? Это успокойся. И наблюдаешь, что я сделал. И говорит, не страшись противника. И вы знаете, почему Бог говорит, что не страшись? Это интересно. Не страшись. Откройте, пожалуйста, вместе со мной Филиппийцам 1:28. Все, пускай откроют, это очень важно. Вам это надо. Филиппийцам 1:28. Самое интересное впереди. 1:28. Вы все уже нашли? Давайте будем читать вместе. И не страшитесь ни в чем противников. Это для них есть предназначение погибели, а для вас спасение, и это от Бога. Слушайте сюда, вы не поняли еще. Но я теперь прочту вам. Смотрите вашу Библию. 28 стих. И Бог говорит, не страшись. Почему? Потому что мы должны понять, почему мы не должны бояться. И не страшитесь ни в чем.
ни в чем противников. Почему нельзя сражаться, бояться противников? Ни в чем. Слушайте дальше. Ибо это, что это? Вот это не без боязни, это без страха, это не страшно с вам, это состояние без страха, спокойствие, которое вы сохраняете, вот ваше покой без страха, вот это для них, вот это без покоя, это без страха, это покой, это уверенность, это дерзновение для этого же противника. Или для них, сколько бы их не было, есть предзнаменование их же погибели. Твое бесстрашие, или как это лучше говорить, бесстрашие есть предзнамение их погибели. Если ты только устоишь, чтобы не бояться, все. Они начинают гибнуть, они начинают падать, они начинают сдаваться, они начинают отступать, они начинают терпеть поражение. Ваш бесстрашие, потому что когда мы боимся, Бог не сможет помочь. Мы беспокоимы, мы боимся, мы страшимся. Бог должен сначала, Он знает, что ему надо делать. Бог знает, что ему надо делать. Бог знает, что ему надо уничтожить, и Он знает, как ему это делать. Богу не тяжело уничтожить твоих противников. Но ему сначала надо сделать работу с тобой. Слушай, поэтому он послал пророка. Иди, скажи им, пожалуйста, чтобы они мне не мешали. Не бойтесь, только об одном я прошу вас. Успокойтесь, будьте спокойны, наблюдайте. Не страшитесь, пожалуйста. Потому что только тогда, когда вы сможете быть спокойны, не страшиться, вот только тогда, вот это уже предназначение для погибели, для вашего. Тогда я начинаю действовать, чтобы уничтожить. Потому что говорит, что не страшитесь противника ни в чем. Ибо это не страшие, ибо это бесстрашие. Это есть для этих противников предзнаменование погибели. А для вас спасение. Как только что ты перестанешь переживать и успокоиться, спасение начнет приходить. И уничтожение, и поражение им. Автоматически, you know? И это от Бога. Поймите, почему нельзя. Я всего лишь был верующий полгода. Я принял решение, что никогда не буду бояться. Бог мне помогает до сих пор. Атака на страх всегда приходит, но я стою. Все. Потому что пока я не стану, Бог мне не поможет. Пока я не успокоюсь, Бог меня не избавит. Но как только что я начну успокоиться, тогда враг начнет отступать, и Бог начнет давать мне победу. Вы слушайте меня? Поэтому я не знаю, какой диагноз у вас. Я хочу, чтобы вы стали. Библия говорит, уверуй в это слово. И утвердиться ты. Уверуй в это слово и утвердиться. Уверуй в это слово, а бесстрашие и утвердиться. Уверуй, что если я не буду бояться, это будет знамение погибели им и спасения для вас. Уверуй в это слово. Это о чем я проповедую сегодня. Уверуй и утвердиться. Уверуй в Слове Божьем, что да, какой бы ни была моя проблема, я не верю, что это... Я стою в моем избавлении. Будет мне помощь неба. Бог мне дает это самое. Я уверен в этом. И Бог это утвердит. Если у тебя какая-то ситуация в семье, говори, Господь, я уверен, я уверовал, я принял решение верить тебе, все. Я стою в этом вере без страха, без переживания. Я верю, что ты мне поможешь. И Библия говорит, что Бог сразу придет и избавит и утвердит тебя. Уверуй, чтобы утвердиться. Брат Иисус, уверуй в это слово. Если, я не знаю, может быть, у вас есть диагноз какой-то дома от врачей. Когда вы придете домой, слушайте эту проповедь. Возьмите этот диагноз, говорит, что
Господь, я беру это, потому что это диагноз послал тебе страх. Он говорит, а если ты не будешь бояться, это будет погибель для него, для этого диагноза, для этой проблемы, а для тебя спасения. То есть ты можешь развернуть свою проблему на противоположность. Все негативные сообщения, которые приходят на тебя, как только что ты стоишь в вере, говоришь, что нет, эта ситуация развернуться обратно. Это противоположное. Возьми диагноз. Ты сказал, Господь, если я не буду бояться и буду уверовать, ты утвердишь. Господь, я принимаю этот диагноз. И я говорю, Господь, нет, я не принимаю это, я не боюсь этого. Ты говоришь, что мое нестрашие, это погибель для этого диагноза. Все. Это диагноз погибла. Эта проблема погибла. Если ты не могла выйти замуж, ты говоришь, Господь, все, я больше не боюсь, без мужа, как это? Одиночество. Я больше не буду бояться одиночества, потому что твое слово говорит, что мое нестрашие этой проблемы, это предназначение погибели для этой проблемы. Все. Я больше не боюсь одиночества, и это значит погибель для этой проблемы. Все. Я уверен, и Бог говорит, что уверуй, и в этом Он утвердит. Ты утвердишься в этом деле, в чем ты уверился. Если у тебя есть долг, ты просто приди, возьми все бумаги и скажи, Господь, я больше не буду бояться этих долгов. Все. Я принимал решение успокоиться и стать верой. И Господь сказал, если я буду верить, ты утвердить это дело. Все. Я не буду стоять, я не буду переживать, я не буду бояться, я не буду страшиться. Ты говоришь, мое не страшие этой проблемы, это предназначение погибели для этой счета, для этих долгов. Значит, это долга я разрушаю своей верой. И веруй, чтобы утвердиться. Как то, возьми эту проблему. Если тебе сказали, что ты бесплодие, возьми этот диагноз бесплодие. И сказал, все, с сегодняшнего дня мое нестрашие, это предназначение, признамение погибели этого диагноза. Все, я уже не являюсь бесплодием. Все, мое нестрашие уничтожило. И Библия говорит, что уверуй и утвердиться. Бог утвердит тебя в этом. Все. Уверуй, чтобы утвердиться сегодня. В чем твоя проблема? Я пришел, чтобы сказать тебе голос Божий сегодня. Уверуй. Уверуй в том, что мы говорим, и утвердишься. Уверуй, чтобы утвердиться, что Господь дает тебе здоровье. Уверуй в этом. И пускай твое нестрашие уничтожило эту болезнь. Уверуй и посмотри, как Бог утвердит тебя. Если ты уверишь Господу за покаяние или спасение твоего родственника, уверуй сегодня, что они уже спасены. И все. Уверуй, и Господь придет, чтобы утвердить твою веру. В чем ты нуждаешься? Что ты ожидаешь? Ты ожидаешь работу, или повышение на работе, или больше зарплаты. Бог говорит, уверуй в этом. И имей нестрашие, подказывается, бояться. Уверуй в этом. И Бог говорит, я приду и утвердит это. И Он говорит, если вы не утвердитесь, это только потому, что вы не уверили. Уверуй! И я приду и утвердю. Чтобы утвердиться. Уверуй, чтобы утвердиться. Уверуй, чтобы утвердиться. Уверуй, чтобы утвердиться. Библия говорит, Псалом 22:4, Бисмика. 22:4. Псалом 22:4. Если я пойду и долиною смертной тени, не убоюсь зла. Скажи мне сейчас, почему он не убоится зла? Потому что он знает, что его бесстрашие – это погибель этой тени смерти. Все. Твое нестрашие – это погибель этой проблемы. Все. Это значит, эта проблема уничтожена, если я отказываюсь бояться и будет уверен в Господу. Все. Мой Бог начинает высвобождать его освобождение и спасение. You know? Он даже если это будет тени смерти, не просто проблемы с долгами, не просто проблемы со здоровьем, но даже если это будет возвод еле-еле смерть. Не убоюсь зла, потому что ты со мной, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Братья и сестры, скажи, не убоюсь зла. Все. Не убоюсь зла. Не убоюсь. Есть слово.
Дьявол принес огонь. Огонь witchcraft. Огонь колдовства против кого-то, какой-то семьи. Есть кто-то здесь, через близкого человека, колдовство вошло в семью, вашу семью. Сильное колдовство. Вы верующие. Это человек верующий и не слабый верующий. Но через супругу или кого-то из близкого, очень близкого родственника, колдовство вошло в вашу семью. Вы даже не знаете, что это колдовство. Но у вас проблема, жуткая проблема по ночам. Вы еле-еле спите. Вы не спите больше, чем 3-4 часов по ночам. Какие-то кошмары снятся вам. Потому что колдовство вошло в этот дом. Махашика махасуко бобоко бабасакая. Хахамахусо котою. Бог хочет, чтобы я молился за этих людей. Бог хочет, чтобы я молился за людей. Колдовство, огонь колдовства горит в вашей семье. Но есть огонь, который разрушает всякого огня дьявола. Это огонь Духа Святого. Очистит вашу семью. Очистит вашу семью. Это Дух Святой придет очистить эту семью. Колдовство вошло. И страшные неприятности. Все падает. Все сваливается с руки. Вы не знаете, что это такое. Но это через близкого человека, который вы живете вместе. И вы даже сните кошмары. Кто это человек? Станьте, я помолюсь за вас. Именем Иисуса. Я разрушаю силу колдовства в этих семьях и в этих домах. Я повелеваю, чтобы чужой огонь удалился. Чтобы избавление Господня пришло к вам. Чтобы огонь Духа Святого разрушила всякие колдовские силы, всякие оккультные дьявольские силы во имя Иисуса. Господь, пожари эти дела сатаны. Именем Иисуса. Скажи, я не убоюсь зла. Сегодняшнего дня я не убоюсь зла. Зля нельзя бояться. Как только что ты начинаешь бояться этому злу, все, он побеждает тебя. Она угнетает тебя. Она начинает владеть тобой. Как только что ты начинаешь бояться этому злу, все, ты под его лапой. Он начинает тебя жрать просто. Поэтому он говорит, не убоюсь, делай, что хочешь, но не убоюсь. Потому что твое несращие – это признание погибели этой проблемы. Все. Не убоюсь, давайте скажем все. Давайте я быстренько закончу. Исайя, 7 глава, еще раз. Поэтому Бог говорит, что не убоись, не страшись. И не унывай сердце твое. Говорит, что вообще-то 4 стих говорит, наблюдай и будь спокоен, не страшись, и да не унывай сердце твое. Что ты боишься? Да не унывай сердце твое от двух концов эти дымящие головные. Он говорит, чего ты боишься? Не боишься эти головные. Не бойся их. Бог не хочет, чтобы мы боялись. Когда мы не боимся, мы встаем и побеждаем. Это Божье впечатление. Почему Бог не боится? Бог знает, через чего мы проходим. Бог знает, что это большие неприятности. И Бог спокоен. Почему Бог не спешит на наше избавление, как мы думали? Почему Бог, ты опаздываешь, Господь? Почему я уже жду, почему ты мне не помогаешь? Слушайте, братья и сестры, потому что Бог спокоен при твоей проблеме, потому что Он знает конечный результат. Он спокоен из-за того, что Он знает. И здесь написано, Бог говорит, чтобы мы были как Он. Мы Его дети. Он наш папа. Он говорит, подражайте мне. Следуйте за Иисусом. Следуйте за мной. Мы следуем за Ним. Когда Он спокоен, мы спокойны. Он наш Отец. Если Бог спокоен в проблемах или неприятностях, значит мы, что мы делаем, очень спокойны. Почему Бог спокоен? Он пренебрегает эти проблемы. Чего? Не страшитесь от этих дымящихся головней. Всего лишь 5 стих. Почему Бог не страшится? Почему Бог не переживает? Почему Бог спокоен? Сирия
Ефрем, это все враги, которые наступили на Иерусалим. Сирия, Ефрем, извините, Дух Святой мне показывает мужчина, у кого проблема по мужской. Now, извините меня за эту проблему. Это мужчина, вы не можете производить детей, потому что у вас есть, извините, я должен это рассказать. У этого человека есть семейная жидкость, но ваша семейная жидкость ненормальна. Ваша семейная жидкость как вода. И Господь уже послал вам освобождение. Где бы этот человек не был в зале, положил руку на себя. Махуба Кабасая. Господь уже восстановил все. Весь процесс организма войдется. Халама Касак Талалаба. Буко Сосо. Написано, уверуй, чтобы утвердиться. Уверуй, Бог утвердит. Слово Божье. Сегодня есть твой день освобождения. Именем Иисуса. Ахахамоко Босокойо. Я повелеваю эту проблему. Эта проблема, если это биологически или медицински, как бы оно ни назвалось, я повелеваю, чтобы все удалилось и исчезло. Я постановляю прямо сейчас, чтобы все органы тела восстановились, и чтобы все начало производиться как нужно во имя Иисуса. Дух Святой сделай. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Почему Бог не спокоен? Сирия, Ефрем и сын Ремалин, они 3 враги, умышляют против тебя зло. То есть Бог через пророка говорит ему, вот они умышляют против тебя, я в курсе, я знаю. Ты думаешь, что я не знал? Я знаю. Однако я спокоен. Почему? Посмотрите, 7 стих. Но Господь Бог так говорит. Это не состоится и не сбудется. Братья и сестры, чтобы враг не направлял против тебя сегодня, это не состоится и не сбудется. Если врачи даже уже подтвердили, что у тебя бесплодие, или у тебя рак, или у тебя какая-то проблема, или у тебя, не важно что, написано, Бог так говорит Господь. Это не сбудется, это не состоится. Выучи это на Иисус, или напиши где-то большими буквами. Это не сбудется, это не состоится. И мы проповедуем на теме. Веруй, чтобы утвердиться. Веруй, что это не состоится, что твои враги говорят, и утвердишься. Веруй, что проблема это не убьет тебя, не уничтожит тебя, и Бог утвердит тебя, чтобы утвердиться. Веруй в том, что диагноз, который у тебя есть дома, что это не сбудется, и не состоится, и Библия говорит, что Он это утвердит, чтобы утвердиться. Веруй, чтобы утвердиться. Веруй, чтобы утвердиться, что ты состоишься в жизни. Веруй, чтобы утвердиться, что проклятие всякое, которое было сказано против тебя, не сбудется. Бог говорит, не сбудется и не состоится. Веруй, чтобы утвердиться. Веруй, чтобы утвердиться. Веруй, чтобы утвердиться. Кто-то говорит, что ты никогда не будешь иметь нормального дома или нормального рода. Hello. Написано, Бог говорит, не сбудется и не состоится. Не важно, сколько тебе лет, не важно, сколько это проблемы лет, не важно, сколько ты уже мучишься, не важно, сколько ты уже молился. Бог сегодня говорит, Исайя 7:7, не сбудется. Веруй в это. И Бог говорит, не состоится. Веруй. Бог говорит, если ты веруй, чтобы утвердиться. Вера нам надо не просто когда мы молимся. Вера нам надо не просто когда мы хотим получить исцеление. Вера нам нужна каждый день. Допустим, воры пришли к одному мужу. Двери. И он проснулся. И все они начали дрожать. Жена начала на языках, как будто она сейчас скоро умрет. Страхи. Все скучились в одной комнате.
И один ломал дверь. И этот муж будет говорить, что мне сейчас делать? Дух Святой говорит, а что я говорю в этой ситуации? Говорит, он встал, он вспомнил то, что Бог может говорить. Не сбудется, не состоится. И пошел, и говорит, кто там? Он говорит, что мы пришли убить тебя и твою семью. Но если ты хочешь, и он видел с пистолетом у них в руках. Если ты хочешь избавить твою семью, тогда ты выйди к нам один. Тогда мы убьем только тебя и оставим твоих детей и жену. Но если ты не выйдешь, мы доберемся до тебя и мы уничтожим все вас. Мы получили приказ. Наемные убийцы они были. Не воры. Наемные убийцы, киллеры. 4. То если они не успеют, чтобы другой. Если другой не успеет, чтобы третий. Если третий не успеет, чтобы четвертый. 4 наемные убийцы. И он говорит, я понял. Он говорит, ждите меня, я сейчас приду. Но если через 5 минут что-то с вами не случится, если через 5 минут земля не откроется и не поглотит вас, или если вы еще будете стать на ноги, через 5 минут тогда я не муж Божий. Ждите и убедитесь. Он говорит, ждите меня, ждите меня, ждите меня, ждите меня, ждите меня, ждите меня. Если бы кто-то послал наемного убийца к тебе, и с пистолетом в твоем доме уже пришли, ты бы уже списывался на это самое. Но что Бог говорит, не страшись, ибо ваше несчастье есть предзнамение погибели для них. Что Бог говорит, не сбудется и не состоится. Что сбудется, то, что я верю. Уверуй, и Бог утвердит. Во что ты веришь сегодня, дорогой? Во что ты веришь? В том, что не сбудется планы дьявола в отношении тебе, или в том, что они сбудутся? Во что ты веришь? В том, что врачи сказали, или в том, что Бог говорит? Во что ты веришь? Во что ты веришь? И в этом ты утвердишься. Во что ты веришь? Ты веришь в том, что ты станешь успехом. Ты веришь в том, что ты станешь кем-то в жизни. Ты веришь в том, что Бог тебе даст твою квартиру. Веришь в том, что Бог тебе даст твою машину. Бог говорит, уверуй, утвердишься. Во что ты веришь? И он ждал 5 секунд, они ждали, смотрят на друг друга. 10 секунд, они ждут. Они не знают, что сказать. Он говорит, что вы еще ждете, я сейчас. Они как развернулись, побежали все по одному. Во что ты веришь? Если ты веришь, что Бог будет действовать, когда он перестал бояться, Бог послал страх в сердце этих людей. Они не боялись, потому что они у них оружие. Но Бог, когда ты стал верить, Бог послал дух страха в стан врага. Дух страха в стан врага. Во что ты веришь? Поэтому Бог говорит, но Господь Бог говорит, каждый раз, когда кто-то говорит плохое слово тебе, каждый раз, когда кто-то предсказывает зло тебе, открой 7 глава, 7 Исаия, и 7 стих. Но ты говоришь так, но Господь Бог говорит. Врачи говорят так, но Господь Бог говорит. Родственники говорят так, но Господь Бог говорит. Экономика говорит так, но Господь Бог говорит. Инфляция говорит так, но Господь Бог говорит. В этом я уверен, в нем я буду утвердиться. В этом я уверен, в нем я буду утвердиться. Это не состоится и не сбудется. Амахасикетея. Только если Бог так тебе сказал, что будет, так только так будет. Но если Бог так не говорит, забудь. И верь. Почему Бог спокоен, что это не сбудется и это не состоится? 8 стих. Потому что глава Сирии Дамаск и глава Дамаска Резин. А через 65 лет Ефрем перестанет быть народом. И глава Ефрема Самария. И глава Самарии сын Рамалиин. Если вы не верите и утвердитесь.
Что это говорится? Слушайте, это значит, Бог спокоен, потому что Он говорит, что у Сирии есть, 8 стих, у Сирии есть глава. А если у Сирии есть глава, и вот глава Дамаск, то я есть глава над всем. Если у Дамаска есть глава, Резин, то я создатель всего, я еще выше всех. Если у Сирии есть глава, то есть проблема, есть тот, кто выше твоей проблемы. Если у Дамаска есть глава, Резин, то есть тот Бог, который выше стоит на твоей угрозе, на твоей проблеме. Если у Резина есть голова, то Бог есть глава всего. Он есть глава на твоей ситуации. Что это значит? Это значит, что Бог над всем стоит. И если Он стоит над всем, без Его позволения ничего не сбудется. Если Он не даст добро, Исайя 54, 16 говорит, что я создал кузнеца, который делает свое оружие. И я сам создал истребителя для уничтожения. Я создал его. Я. Даже тот, который уничтожает всех, даже тот, который все делает, я это создал. Я выше него. Я его создатель. И без моей воли, без моей власти он ничего не сделает. Я глава над ним. Вот что Бог говорит. У Сирии есть глава, значит есть решение на мои проблемы. У Дамаска есть глава, значит Бог, который выше, еще имеет решение на мои проблемы. У Резин есть глава, значит у Бога, который еще выше этой главы, имеет решение на мои проблемы. Только если то, что тебя гонит, то, что тебя угнетает, не имеет главы, не имеет создателя, а Бог есть создатель всего, значит не сбудется, не состоится. И поэтому 9 стих говорит, глава Ефрема Самария. А если у Ефрема глава, то я глава всего. Значит решится твоя проблема. 9 стих. И глава Самарии, сын Ремалиим. Если у Самарии есть глава, то есть я выше всего. Я есть глава всего. Поэтому говорит, если не поверьте, или если вы поверьте, утвердитесь. Если вы поверьте, утвердитесь. Если не поверьте, не утвердитесь. Если не поверьте, не утвердитесь. Что ты решишь делать сегодня? Поверить или нет? В чем тебе нужда сегодня? Поверь, чтобы утвердиться. В чем твоя нужда? Или что врачи, или враги уже говорили против тебя? Бог, но Господь Бог говорит, не состоится и не сбудется. Поверь, и утвердиться, Бог говорит. Поверь, и утвердиться. Если ты не поверишь, не утвердиться. Но поверь, пожалуйста. Поверь сегодня. Если кто-нибудь, кто поверит в слова наши сегодня. Есть кто-нибудь, кто поверит Господу Богу. Есть кто-нибудь, кто поверит Создателю неба и земли. Есть кто-нибудь, кто поверит Альфа и Омега. Есть кто-нибудь, кто поверит сегодня Богу всемогущему. Если кто-нибудь, кто поверит, что Его слова да и аминь. Есть кто-нибудь, кто поверит, что Его слова утверждено на небесах сегодня. Есть кто-нибудь, кто поверит, что Он есть глава Самарии, Он есть глава Дамаска, Он есть глава Резина, Он есть глава Ремайла. Есть кто-нибудь, кто поверит в нашем Боге сегодня, что не сбудется планы враги, что они не сбудутся, что не состоится намерение ада. Есть кто-нибудь, кто поверит. Станьте и скажи Господу Божий, я верю, я верю, я верю, я верю. Не состоится планы дьявола в моей жизни, не сбудутся намерение ада. Диагноз врачи не подтвердятся в моей жизни. Угрозы врага не подтвердятся в моей жизни. Не сбудется, не состоится. Я верю, я утвержусь. Я верю, я остаюсь. Я верю, Господь. Поговори с Богом. Расскажи Богу эту проблему. Отдай в Его руки. Отдай в Его руки. Отдай в Его руки. Скажи ему, Боже, я тебе верю. Я тебе верю. Я тебе верю. Я тебе верю. Я тебе верю, Боже. Мой Бог, тебе я верю. Мой Бог, тебе я верю. Мой Бог, тебе я верю.
Vaše ni strašje prizna znamenje pogibele te probleme. Tvoje ni strašje prinosi тебе победу. Tvoje ni strašje prinosi тебе освобождение. Tvoje ni strašje prinosi тебе спасение. И погибели твои проблемы. Молимся. Молись Богу. Кому ты веришь? Во что ты веришь? Всякое бесплодие открывается. Всякое невозможное становится возможным. Всякая проблема уходит из-за твоего несвящия. Всякое горе двигается из-за твоего несвящия. Всякое положение меняется из-за твоего несвящия. Уверуй, чтобы утвердиться. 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 Будет успех в твоей жизни. Будет прорыв в твоей жизни. Будет победа в твоей жизни. Будет процветание на твоей пути. Будет ты состоится. Будет семья у тебя. Будет ребенок у тебя. Будет воля Божья состоится в твоей жизни. Поверь и утвердиться. Поверь, чтобы утвердиться. Поверь, чтобы утвердиться. Shalamahalaboko babahaya. Shaboko boboko lomozendeya. Shinde kasamodendaya. Kilaboko boko sikabaya. Kaboko bosokotoyo. Kaboko boko sokoto. Поверь, чтобы утвердиться. Поверь, чтобы утвердиться. О, поверь, чтобы утвердиться сегодня. То поверит слышанное от нас. То поверит слышанное. То поверит слышано. То поверит слышано. То поверит. То поверит. То поверит. Тому, кто верит, откроется место Господне. Тому, кто верит, открывается место Господне. Тому, кто верит, открывается место Господне. Тому, кто поверит. Тому, кто поверит. Братья и сестры, послушайте. Мы должны одержать эту окончательную победу. Мы должны. Но послушайте меня. Послушайте. Пахасика Шамория Махая. Что-то двигается в моем духе. Что-то двигается в моем духе. Святой гнев против сатаны. Слово Божье приносит освобождение. Потому что Он послал Слово Свое и исцелило их, и избавило их от могил их. Слово Божье есть избавление. Слово Божье есть освобождение. Слово Божье есть помощь. Слово Божье есть скорая помощь во время нужды. Поэтому представьте, что-то двигается, я еще помолиться за нас все. Я еще помолиться и высвободить это помазание верой.